Любят – это когда целиком стылую кожу с гусиным рисунком, ямку с дрожащим и мягким виском, следа осевшего мокрую лунку, редкостный бред и простуженный плач, вспышки и спады кривой настроения, то, чему каждый влюбленный не рад в мире от даты его сотворения. Преданно любят, не зная за что, верят как Богу в любую минуту и говорят о любви только то, что вызывает нездешнюю смуту шепотом тихим, неверным глотком воздуха в теплой от влаги гортани. Когда распятый тревогой, ничком отдан всецело губительной тайне, когда невесело мнится удел то ли монашество, то ли геройство меж неисполненных брошенных дел в шаге от срыва в ущербность расстройства. В смелых, богатых, красивых людей веруют все на тяжелой планете, будь то последний безумный злодей, есть у него и родные, и дети. Струны любви дотянуться рукой только и нужно ослабленным душам. Трудно сыграть настоящий покой, звуки гармонии в нем не нарушив.